Меня зовут Артем Исайкин. Ну, как я уже пошутил, это не так уж важно, как меня зовут. 31 год вот исполнился. Ну, произошло очень просто. Я просто постоянно занимался по методике, и в какой-то момент желание быть в настоящем моменте стало настолько всепоглощающим, что я просто, чем бы я ни занимался, меня, в принципе, ничего больше не интересовало. Я мог смотреть какой-то ролик развлекательный, мог делать какую-то полезную работу для там, общества, мог просто работать или еще что-то, да? Но в каждый момент времени оно не могло меня увлечь. То есть меня как бы только настоящее, и все. Ну, определенный был, конечно, пендель со стороны жизни, который мне помог в это возвращаться. Поскольку, когда у тебя все абсолютно хорошо, то тебе обычно, ну, как бы не до этих вещей, да. Здесь, конечно, была определенная помощь. И в один из дней, после того, как у меня произошла какая-то такая внутренняя сдача вот этому происходящему, настоящему моменту, я просто немножко утомленный пошел прилечь где-то в середине дня, отдохнуть. И когда лег, я понимаю, что ну, мне хорошо бы уснуть, хорошо бы как бы забыться. Но вот я присутствую и не засыпаю. Я вспомнил слова Геннадия, он часто рассказывал, что в момент засыпания, момент просыпания мы все, ну, нас как бы нет. То есть, чтобы действительно уснуть, нужно все оставить. То есть это как маленькая смерть такая, да? И по факту я каждый день это делаю, ну я же засыпаю нормально, и, в общем-то, значит, и сейчас я могу как-то вырубиться, да? Ну вот я лежу, смотрю внутренне на это все. И понимаю, что я что-то очень как-то анализирую все. И, ну, в результате, конечно, 7 лет наработанной практики я просто увидел это, и оно просто ушло. Вот этот анализ, да? Но я все равно не сплю, наблюдая за этим. И вдруг понимаю, что я, ну, как бы продолжаю осознавать происходящее. Ну, у меня проносилась мысль, что, ну, раз я осознаю происходящее, опять все равно я, значит, есть, как бы, да, и мне нужно отпустить и это, чтобы уснуть. История, как я проснулся. Артем захотел уснуть. И, в общем-то, это произошло как-то необъяснимо даже, да, но я просто отпустил все, что я есть. Вот это само осознавание происходящего было отпущено мной без каких-то вопросов, без каких-то там... И в тот же момент внутри меня открылось что-то просто невероятное. Это было как бы, знаете, как будто вдруг резко тисками раскрыли грудную клетку, просто... Но это не было больно, это было, ну, даже это было приятно. Такой как бы резонанс очень мощный, как бы такой, ну, можно сказать, взрыв внутри. И открылось другое пространство абсолютно. В этом пространстве я внутренним взором, своим внутренним как бы ощущением видел нечто как энергию, из которой состоит все, вообще все. И войдя вниманием в это пространство, я ощущал, что как бы мое состояние восприятия меняется настолько, вот если просто я внимание держу в этом пространстве, что оно настолько чистое, что в нем нету даже мгновения какого-то, нету возможности что-либо осознавать даже. То есть оно настолько чистое, что сам момент, когда ты умом что-то цепляешь и осознаешь, он невозможен в принципе. И это классно. То есть это реально очень круто. Такое настолько чистое сознание. И я стал понимать, просто одно за другим, я стал видеть, что невозможно потерять сознание. Как я это себе всегда представлял, человек не может потерять сознание, потому что, ну, это просто невозможно в принципе, оно есть всегда. Как присутствие мое есть всегда. И само слово присутствие даже в какой-то степени, оно нелепое, оно как бы говорит о том, что как будто бы что-то есть, и этого как бы могло бы и не быть. Но такого не может быть. Присутствие или осознание, оно всегда.
есть, и оно всегда было, и его невозможно, ну, чтобы его не было. И невозможно, чтобы его... Ну, то есть это, оно просто есть, это так просто. Невозможно потерять сознание. Сейчас я как даже не могу объяснить, почему я это так вот понял, но ну, я попытался как бы потерять его, да, и не получилось. Невозможно его потерять. Видимо, только огромное напряжение в нашей голове, вот это как бы эго, искусственное напряжение, оно настолько перегружает нас, что мы как бы засыпаем, и как бы теряем сознание каждый день, когда ложимся спать или в течение дня, там ты ходишь в коматозе таком. Ну, по факту никто из нас никогда не засыпал. Никогда сознание не терялось. Дальше я ощутил, что вот это присутствие является фундаментом для того, чтобы все, что происходит со мной в жизни, могло быть мной воспринято и пережито. То есть буквально все. И оно и так одновременно является тем, из чего все состоит. То есть вот эта энергия, из которой состоит все, что вообще есть. И я сам, и я в этом уже, и это одновременно я сам. И через некоторое время, то есть у меня началась целая серия каких-то осознаний, очень глубоких и очень простых в то же время. И заключительным штрихом было то, что я ощутил непроявленное. То, что как бы кроется под этим всем, настолько глубокий слой, как нечто, что невозможно выразить словами, и оно невозможно, не может быть как бы даже объяснено. Но это что-то такое, чего как бы нет. Оно абсолютно не проявлено в этом мире, но из него рождается все, что есть. Это очень необычное чувство, очень глубокое. Естественно, спать я уже не мог. Я просто, ну, как бы, даже не заснув, я проснулся, пошел гулять. И последние 3 дня вот, меня сопровождало это чувство вот этого открытого измерения другого. Это буквально вдруг прилепили тебе еще один орган чувств. Его не было до этого. Ты воспринимал жизнь, как всегда, ушами, там, какие-то чувства в тебе были, там, глаза, зрение, все такое. И тут вдруг некое отдельное чувство, как отдельное пространство. На своем внутреннем языке я его крестил чувство, другое измерение или полнота. Полнота, потому что вот это вот нечто, что вдруг я стал ощущать, оно настолько полно само в себе, что, в принципе, ничего больше и не надо. И с этим ничего нельзя даже сравнить. Там какая-то была радость, счастье, какое-то удовольствие. Но оно, знаете, как такой всполох, такой какой-то рябь такая где-то на воде, а ты бездонный просто океан. Вот, может быть, такое сравнение я бы мог привести. И что бы я ни делал, я специально начал экспериментировать, думать, что-то делать. В любой момент времени оно просто есть. Ну и что поменялось теперь? Это еще и не закончилось все, да. Потом просто через 3 дня, благодаря вот этому изменению колоссальному, я увидел свой собственный ум. Я увидел, как он пытается манипулировать мной, как некая внутренняя попытка что-то напрячь. И, в общем-то, расставание с этим напряжением произошло очень легко. Действительно, очень легко, как говорят, не надо ничего делать. Я ничего не делал, я просто наблюдал. Но это, конечно, результат именно 7-летней практики. Так просто это далось, да. Я увидел просто, как внутри опять вот этот манипулятор вдруг возник и что-то пытается делать. Но он не я. И как любое переживание в теле, там, любая эмоция, ты можешь на нее посмотреть и просто понаблюдать, она проходит. Точно так же я просто посмотрел на свой ум, на вот эту манипуляцию. Да. Я увидел это как некая сущность внутри, как что-то настолько мерзкое. Я более мерзкого ничего не испытывал в жизни. И оно буквально сдалось за 2 минуты, наверное, меньше. Там как-то встрепенулось, как только я на это обратил внимание, попыталась как-то воспротивиться процессу. Но это было примерно как схватить наскочившего щенка, да, и он там пытается что-то сделать, но ничего не может, да, вот что-то похожее. И на следующее утро я уже проснулся с как бы другим процессом вообще, потому что у меня начали сразу перестраиваться органы восприятия, то есть я ощущал как будто колоссальных объемов напряжения начало рассасываться из моей головы, просто колоссальных. И это выражается прежде всего на слухе, потому что ты как будто бы слышишь все, и ты не можешь не слышать это все. То есть процесс восприятия начал меняться капитально, и продолжался это достаточно длительно.
прежде чем я пришел в какое-то такое просто ровное, устойчивое состояние. И как бы сразу после вот этого переключения вот эта чистка, она продолжалась очень бурно, как будто просто вытащили пробку и полилось просто. Все, что вообще там только могло быть. Продолжалось это несколько месяцев, в общем-то, какими-то наплывами такими. Вплоть до момента, когда мне казалось, что вылезло из меня все негативное, как в прошлой жизни я это ощущал негативно. То есть все самое такое, скажем так, не негативное, а просто низменное, вот примитивное, какие-то животные инстинкты, какие-то страсти, какие-то такие вещи, какие-то примитивнейшие просто интересы, грубейшие самые какие-то вещи вылезли все разом просто, да, как бы вот, знаете, как абсолютное какое-то зло, что полностью противоположно самым каким-то чистым стремлениям человеческим, да, и оно тоже прошло, просто пережито как бы оказалось, да. Сейчас состояние очень устойчивое, и оно продолжает углубляться. В общем-то, поменялось очень многое. Несмотря на то, что я давно занимаюсь, контраст действительно очень ощутимый. Во-первых, это ничего не надо делать. Если всегда мне приходилось, вот я есть, вот я присутствую, хоп, опять я есть, хоп, опять я есть, и мы все так, в общем-то, тренируемся постоянно. Но здесь ничего не надо делать, оно просто есть всегда. Что бы ты ни делал, мысли могут проноситься, но ты не теряешь при этом никакого самоощущения себя вот в этом. И это не просто более глубокий настоящий момент, как у меня когда-то было при таком первичном опыте пробуждения, который был и прошел когда-то, а это перенеслось даже на сон. То есть ты даже когда спишь, ты все равно остаешься в каком-то таком сознании, что ты воспринимаешь, что с тобой происходит. Но это наложило определенный интересный момент, потому что когда едешь, например, в транспорте по ночам и слышно музыку всю ночь, ты слышишь музыку постоянно, видишь сон, то есть такой поверхностный получается. Но это очень интересное состояние, более глубокой бдительности, потому что ты встаешь прекрасно с утра, нет вот этого перехода контрастного, когда тебя вырубает, как бы, да, и ты потом так приходишь в себя, еле разлепляя глаза. То есть мгновенно это происходит, как будто ты и не ложился спать, то есть как будто ты и не спал, но при этом ты абсолютно отдохнувший. И, в общем-то, и надо сказать, что на сон тоже меньше времени требуется. Это напряжение колоссальное, которое я всю жизнь, с самого детства в себе таскал и постоянно ощущал. Напряжение в голове. Ну, наверное, это надо, может быть, прочувствовать, но я знаю, что люди, которые с этим столкнулись, они меня поймут. Его нету больше. Все. Это такая легкость колоссальная. И отсутствие каких-либо мук или каких-либо страданий по различным поводам, которые с тобой в жизни происходят. То есть, если, например, в отношениях, как бы, ну, часто бывает, что цепляют друг друга, да, особенно если парень, девушка в практике, да, вот как, то есть это дополнительная такая глубокая работа над собой. Эго цепляется, постоянно бодается, кто-то кем-то недоволен, это больно все, да. Но вот с этого момента все это стало... То есть ты просто это видишь, оно уходит легко. И я даже получил такую обратную связь, что в глазах Веры, да, своей девушки, я стал каким-то здоровым, адекватным человеком. Все это связано с тем, что просто ушли вот эти способность цепляться за то, что тебе не нравится. То есть если что-то вдруг происходит, и оно тебя как-то бередит, то возникает реакция, нету никакой рефлексии. Ты просто оно поднялось, ты это выразил, выплеснул, как бы прожил, пережил, и оно ушло. И буквально там 30 секунд, минута, может быть, там несколько минут, и ничего нет. Абсолютно ровный покой такой, да. То есть это можно сравнить с тем, как если бы это просто фонтанировало из тебя то, что с чем-то ты раньше боролся, оно просто и нет опять. Ты понимаешь, что все как-то очень просто, жить просто. Не можешь напрячься. Вот если я помню, все, кого я знаю, кто еще не проснулся, в той или иной степени постоянно напрягаются. Это, можно сказать, нам очень нравится. Мы прям это любим делать. По любому поводу ты начинаешь накручивать себя, да. А здесь ты не можешь. Я бы рад попытаться даже как-то напрячься внутренне, но я не могу просто. Я не помню, как это делать.
Я просто забыл, как это делается. Я помню, что я это умел когда-то, но все, ты просто не можешь это сделать. Жизнь тебя продолжает, конечно, чистить, практика никуда не девается. Я понимаю, что есть куда дальше развиваться, есть более высокие состояния сознания. Но вот этот сам процесс очищения нервной системы, организма, который и так со всеми с нами в жизни происходит, он происходит очень легко. Ты как бы сам понимаешь, что с тобой происходит, и так, ну что, как тебя жизнь просто дочищает, грубо говоря, да, и никак этому не препятствуешь, наоборот, идешь навстречу. Ты сейчас понимаешь, что ты пришел к себе более настоящему, что ли? То есть ты больше понимаешь, кто ты есть на самом деле? Ну, я сразу понял, что я есть. Почему-то слово «кто» мне не очень кажется подходящим здесь, да, как нечто, да. Сейчас постоянно я это ощущаю внутренне, не так, как вот в своем опыте описанном, да, то есть я не ощущаю себя абсолютом, да. Я бы мог так сказать, но с очень большой натяжкой я понимаю, что это просто еще не стало полностью моим, я в это не вошел. Но я ощущаю себя происходящим, тем, что есть. И я ощущаю себя как восприятие просто происходящего. То есть нету никакой вот такой вот опосредованной личности, которая какого-то образа самого себя, в котором я ходил, вот я там такой-то сякой, и там, у меня нет никаких представлений о себе вообще. И, кстати, с этого момента отвалились и представления о других людях. То, что человек заходит в комнату, у тебя сразу о нем целый багаж. Все, ты воспринимаешь человека тоже чисто, как вот, ну, действительно как себя воспринимаешь. Вот он просто такой, какой есть, в настоящем. Ты знаешь о нем что-то, но это не влияет на твою оценку как бы его. То есть проще стало намного относиться к другим людям. И один из таких вот критериев интересных — это то, что очень сильно поменялось отношение с близкими, и они сами это чувствуют. Например, когда я приезжаю сейчас домой, сестра по привычке там какими-то начинает меня там третировать по любому поводу. Но меня это не цепляет. И я вижу, что ну, она тоже успокаивается сразу. То есть, ну, как бы, ну, все, да. Я смог наконец-то за всю свою жизнь, я никогда не благодарил своего отца. Я, в общем-то, ненавидел его много лет. И даже в какой-то момент, благодаря практике, я, поняв, осознав, что все это было не напрасно, что он свою роль идеально исполнил, но, тем не менее, одно дело понимать это, другое дело иметь возможность ему лично выразить это, да. И я смог это сделать просто как есть. И я ощущаю, что я испытываю к нему огромное уважение и благодарность. И это, ну, большой такой переворот, потому что конфликты именно с папой у меня были очень часто, практически чуть ли не каждый день, причем по любому поводу. Он всячески меня ругал, гнобил психологически. Физически не мог, слава богу, поскольку были определенные ограничения, да, в семье. Он понимал, что это, да, но он тогда достаточно агрессивно себя вел, и он так интересно себя вел со мной. Он всегда, когда хотел со мной какой-то конфликт обострить, он сначала заходил ко мне в комнату и меня хвалил. Он мне говорил, какой я молодец, какой я замечательный мальчик. А потом начиналась просто жесть. И в связи с этим был один из моих каких-то комплексов или блоков, который тоже прошел именно после момента пробуждения. Я не мог принимать благодарность других людей. То есть если мне говорили комплименты, я всегда ощущал, это не для меня. Еще когда я начинал заниматься практикой, я ощутил, что меня хвалят, а у меня чувство вины возникает, наоборот. Представляете, то есть какая глупость вообще, да? И вот просто такое поведение в семье, оно привело к развитию вот такого отношения необычного. Вот сейчас я от этого свободен. Я бы просто, может, даже не хотел особо возвращаться к каким-то негативным моментам с точки зрения вот ума, как бы, да, вот какие-то ругательства, там вот эти все вещи, потому что я не виню своего отца. И я, пройдя вот этот путь, я испытываю благодарность за то, что он именно так себя вел. Потому что я многое переосмыслил впоследствии. Я понимаю, что если бы не было вот такого жесткого пути, то я бы никогда не пришел к тем вещам, к которым сейчас я имел возможность прикоснуться. И вся жизнь моя бы просто прошла, как вот она проходит, в принципе, у миллионов людей от рождения до смерти,
А что там думать? Зачем? Кто я? Смысла нет. Но пройдя даже небольшой кусочек этого пути, ты понимаешь, что если ты повзрослел, как-то помудрел, то ты не поменялся бы с человеком, который живет в каком-то примитивном состоянии, да, в невежестве, там, допустим, у подъезда пить пиво, там еще что-то, да, ну, кажется, это как-то глупо жизнь свою проживать, просто время тратить впустую. Никто бы из нас, наверное, кто чуть над этим поднялся бы, ну, не стал возвращаться вот в это вот болото, да. А здесь ты понимаешь, что все, что было, оно вообще идеально было для твоего развития. Оно было настолько лучше, не сделаешь вообще. И за весь тот же скач, который только вообще происходил в моей жизни, ты говоришь большое спасибо. Спасибо, что вот именно так и было. И еще ты начинаешь, я про себя говорю, я очень сильно стал сострадать людям, гораздо глубже. Пройдя вот это все, прекрасно понимаю, что в этом нету моей личной заслуги. Пробуждение — это не то достижение, которое я могу присвоить себе. Вот, молодец, Артемчик, ты хороший парень, да, ты достиг. Так держать, да. Я понимаю, что это благодаря человеку, который меня обучал, который помогал мне на этом пути, Геннадию, благодаря команде, благодаря людям, коллективу чудесному, который постоянно живет этим. Его будоражит именно передача вот этого другого качества жизни другим людям. Я сам самые трудные, тяжелые моменты в практике прошел именно потому, что, грубо говоря, у меня есть семья, то есть люди, которых я воспринимаю как друзей. Настолько они мне близки. И благодаря друзьям ты просто это легко преодолеваешь. Ты смотришь, ну тебе тяжело, но у других нормально. А там вчера у Ромы, например, было плохо, а позавчера у Саши, да? И ты понимаешь, ну ладно, и я пройду. Сейчас идет какое-то продолжение, путь изменений, или Да. ты уже пришел? Оно углубляется, ну то есть я могу сказать, что само по себе состояние самодостаточное. Действительно, как вот говорят, ищущий уходит куда-то там. Нету деятеля, но я стал ощущать очень-очень тонкую границу, как бы какую-то пелену, следующую, как бы кокона вот этого, как вот, знаете, хочется в матрешке, ты вылез из одной матрешки, и пространство ощущаешь намного большее, да? Свободу ты чувствуешь. А здесь хоп, и ты вдруг чувствуешь, есть еще что-то, что я могу как бы преодолеть, что может быть преодолено, вот так вот скажем, да? И ты ощущаешь вкус того, что за этим скрывается. Говорят, что вот мы неосознанно всю жизнь идем вот именно к этому, через какие-то там желания любые, даже там. Вот как ты можешь это прокомментировать? Это так, не так? Вот действительно ли на самом деле мы к этому идем, даже если не знаем, что мы хотим чего-то, да? Да. Нету действительно людей лучше или хуже. Мы все начинаем именно с этого. Вы посмотрите, как дети смотрят, маленькие особенно, вот там до полугода. Вот просто подойдите и смотрите им в глаза. Вот кто смотрит из них? Там же нет еще никакого интеллекта. Там чистое восприятие. Это абсолют, который просто смотрит на тебя. Это же очень глубоко. Многие люди описывают это трансформирующее воздействие взгляда детей. То есть мы все, как в притче про возвращение блудного сына, мы выходим из дома, то есть из Бога, как бы, да, вот из этого абсолютного, и проходим определенный круг. Мы развиваем наше эго, нашу личность, наш интеллект, но пройдя определенный круг, мы должны просто понять, что дома все-таки лучше. Ну, это так красиво, может быть, звучит, но просто настрадаться нужно, намучиться, наплакаться, да, чтобы понять, что когда-то в детстве было хорошо, и надо к этому вернуться. Я имею в виду, что действительно ли вот человек, который хочет, там, не знаю, съездить в путешествие, создать семью, под этим, под всем кроется желание вот этой реализации. Это так? Вот объясни поподробнее. Что во всей нашей житейской суете, по сути, мы ищем вот это. Это правда всем. так или это не так? Ты чё? Уточки. Где? А, уточки. Не Щас отвлекаемся. Замечательный просто фон, просто круто. Там бабочки летают, там так столько все происходит. Вообще все сейчас на этом уровне воспринимается как некая игра Творца. Все происходящее, оно так разворачивается постоянно, что оно как будто бы крутится вот вокруг именно вот этого процесса еще более глубокого вхождения в настоящее, еще более глубокого ощущения Бога, можно или Творца. Ну,
слова такие. Жизнь. Жизни, да. Более глубокое чувствование жизни. Вот этого момента. И все, что мы, в общем-то, хотим, это удовлетворение настоящим. У нас с этим связаны разные желания, самые различные. Да? Но все эти желания, они в себе несут и какую-то толику страдания, потому что какое бы ни было у тебя желание, у тебя в самом желании есть уже какое-то представление о том, как должно быть, чтобы тебе было хорошо. И даже у тебя будет идеально все складываться, все равно будет это какое-то несоответствие. И полное удовлетворение не получает человек, как правило, когда какое-то желание удовлетворяет. А здесь как бы какая-то большая глубина происходит, и уже такое случается часто, что в самом моменте возникновения желания уже сам по себе ощущаешь какое-то удовлетворение. Вот оно просто есть, оно возникло, прошло, и тебе хорошо. Там, удовлетворил ты что-то, нет, там, хочешь ты что-то, не хочешь, тебе просто хорошо. В принципе, если бы вот меня спросили, хочешь ли ты что-то здесь изменить, я не могу ответить, что тут прям так вот поменять-то надо, да? Есть какие-то просто задачи, которые я перед собой ставлю, решаю совершенно свободно, не привязываясь к этому, да? Ну, превратился ли ты в такого, которому ничего не надо? Не, ну я, наверное, не похож на такого. Я таких людей встречал. Не, немножко напоминаешь уже. Нет, у меня есть какие-то стремления, как намерения, просто совершенно здравые. Я бы так сказал, что это просто адекватно становится. До момента пробуждения у меня была некая одержимость какими-то вещами. То есть если я занимаюсь бизнесом, например, то я ощущаю одержимость выгодой. Очень сильное желание получить какую-то выгоду, и оно где-то болезненное. Если говорить об отношениях, то я ощущаю желание получать именно такое качество отношений, как вот мне хочется. Другой человек мне этого не дает, и я ощущаю дискомфорт от этого, да? Ну, то же самое касается каких-то других вещей. А здесь ты просто не зависишь от этого. То есть этого как бы нет, вот этой одержимости. Ну, нет и нет. Ну, ты знаешь все равно, даже не знаю, как-то глупо это звучит. Вот сейчас я, например, хочу зарабатывать денег не потому, что меня выгода лично интересует. Этот вопрос как-то вот ушел. Я не испытываю больше от этого дискомфорта. Но есть и есть. Много денег, хорошо. Ну, что в этом такого? Но хочется именно потому, что желание стало чистым. То есть это желание, я понимаю, что если я буду много зарабатывать, я могу больше людям помочь в окружающем, да, вот мире, да, я могу больше сделать чего-то полезного, реализовать какие-то задачи свои там и так далее. Это просто более здраво, как-то рационально подходишь к этому. Если говорить про отношения, то я перестал требовать чего-то от другого человека, а вообще от других людей, чего-то требовать. Это сразу приносит огромную свободу. Можно ли назвать, ну вот есть такое понятие, как самореализация, вот реализация человека? Вот, ну оно подходит сюда, вот это сюда? Ну то, что по поводу реализации себя как человека, ты точно лучше начнешь понимать, что для тебя действительно важно, а что нет. Вот это 100%. Я замечаю такой процесс, он более интересный, более увлекательный, чем был до. Потому что если до я сталкивался с какой-то ситуацией, она провоцировала во мне боль, то я не понимал, что происходит, зачем, как это вообще. И возникал вот этот момент бадания постоянно с реальностью. То вот с этого момента, когда что-то происходит, ты сразу чувствуешь, что с чем связано. Суть прям вещей улавливаешь очень быстро. И когда вот сейчас какие-то ситуации вокруг меня образуются, и жизнь что-то мне показывает во мне, то я сразу же это вижу. То есть вот эти наносные вещи, в принципе, если у человека они какие-то будут, я уже просто так особо не отмечаю, даже что там особо интересно. Прошло и забыл про это, да? Они как бы легко уходят. И ты просто чувствуешь, что ты более настоящий становишься. Действительно, в частности, вот если говорить про меня, я всю жизнь подавлял свои чувства. Подавлял, не высказывал то, что я реально думаю. Это все копилось, высказывалось там на заболеваниях, каких-то дыхательных путей и так далее. И вот
как только выбил эту пробку, да, и природа внутренняя проснулась, то теперь ты ощущаешь просто, ну, ты как бы не можешь иначе. То есть ты чувствуешь, что именно так, это правильно, это по сердцу. Это не от ума, как бы, вот я там, блин, я буду там таким и так далее. А ты чувствуешь, вот именно так правильно. Ты искренний, и ты настоящий. Если ты вдруг чувствуешь, что ты не настоящий где-то, то ты это чувствуешь так остро сразу, что оно исправляется тут же. Как тебе помогла 7 лет практики? 7 лет практики — это как такая постепенная, плавная подготовка. Я вот замечал по опыту некоторых своих знакомых, кто без команды и без практики вообще просто проснулся в результате, как правило, сильного стресса. Я не могу сказать, что у меня был прям очень сильный какой-то стресс. Мне жизнь, конечно, чуть помогла, но без жести какой-то, да, поскольку я встречал случаи тоже многолетних депрессий, таких жестких, и случаи жестких аварий каких-то. Это никому гарантию не даст, что там так проснешься, это испытав. А здесь я просто увидел, что за все эти 7 лет, как работала со мной методика Геннадия. Я это просто увидел разом, что вот она так работала, и она реально работает. Конкретнее, если, да, то все начинается с того, что ты становишься профессионалом работы над собой. Практика постоянного наблюдения за собой в жизни, постоянного погружения в настоящий момент, жизни с открытым сердцем, служения другим людям, командного взаимодействия, то есть когда ты с другим человеком пытаешься сделать что-то совместное, придумать, там, сделать для других людей, и вы недовольны друг другом или тем, что у вас получается, сцепляется ваш эгоизм, и вот на этом как бы пересечении, да, ты начинаешь еще более интенсивно над собой работать, потому что ты видишь то, что в тебе было скрыто. Это очень сильный момент, показательный такой. Команда очень мощно зеркалит с одной стороны тебя, а с другой стороны она еще и дает тебе огромную поддержку, потому что когда ты с кем-то там трешься, и вообще, ну, кажется, ну все, я больше не могу, кто-то другой тебе скажет: да ладно тебе, да все нормально. Или как бы я это прошел, да. Это очень сильно помогает. Плюс, конечно, какое-то такое очень тонкое, мудрое наставничество Геннадия, поскольку он напрямую не говорит, что делать. Он дает такие легкие какие-то рекомендации, указания. И во время наших встреч, да, на клубных занятиях, на сатсангах, он как бы, ну, задает какой-то темп, какие-то темы для обсуждения. Ты обсуждаешь сам это в кругу единомышленников, и ты реально начинаешь многие вещи понимать сам. Не просто там ты заучил как теорию, ты реально просто думаешь: ух ты, ее, да. Это все как бы ускоряло вот этот процесс, делало его очень плавным, таким очень мягким. И я, в принципе, понимаю, что занимаясь по методике, действительно профессионально подойдя к этому вопросу, проснется любой человек, у которого есть желание, который способен в своем желании идти до конца. То есть если вот это желание есть, это ключевой фактор вообще, вот это желание, все будет пройдено. Даже такие моменты трудные, когда кажется, что пропадают все желания, а такое бывает у всех практиков, пропадают все желания, кажется, зачем тебе это все, куда ты идешь, непонятно. Но благодаря тому, что есть некоторая инерция, есть коллектив людей, которые тебя поддерживают, ты просто это проходишь как некое испытание. Ну, хорошая проверка, согласитесь, когда у тебя нет никаких желаний. Ничего нет, тебе ничего не хочется. Кто-то наверняка на этом может остановиться, если идет сам по себе. Как бы такой волк-одиночка, да. Но здесь, благодаря вот этому сочетанию всего, ты просто это проходишь, потому что есть желание, нет желания, ты все равно идешь. Это какая-то такая большая зрелость, что ли, вот этого процесса. И могу сказать еще, что практика на протяжении всех 7 лет, в принципе, она что делает с тобой? Она просто превращает тебя в нормального человека. То есть из какого-то покалеченного такого существа даже, да, которое там просто измождено такой многострадательной жизнью, ты по кирпичикам создаешь себя, внутри тебя появляется какая-то целостность. То есть ты реально становишься сильным, целостным человеком, зрелым человеком, самодостаточным человеком, со своим собственным мнением по разным вопросам, способным принимать решения и брать ответственность за эти решения на себя. То есть это огромный кладезь каких-то качеств внутренних, которые просто подспудно у тебя развиваются, потому что ты движешься к самому главному, к полному пробуждению, полной реализации себя. И это на самом деле очень интересный процесс, потому что
столько всего происходит постоянно, концентрация в жизни каких-то ценных уроков, она ну, просто это не сравнить ни с чем. Если причем я начинал, я чувствовал, что каждый месяц я как-то меняюсь, то потом, спустя какое-то время наступает период, когда ты чувствуешь, у тебя каждый день происходит столько, что ты смотришь назад, кажется, 2 недели прошло, ну, прошло как будто пару лет уже, а не 2 недели вообще. И так каждый день. То есть такая насыщенность всего, что такую жизнь никто не променяет ни на что. Вот много есть людей, которые экстримом занимаются, они же именно за этим, вот за этой насыщенностью, ну, охотятся, да, им хочется вот этой полноты, вот этого кайфа от этого настоящего момента, да, проживания. А здесь такой экстрим, просто, ну, грубо говоря, не отходя от кассы. Это очень сильно. Люди охотятся за этим всю жизнь. Это сейчас я понимаю, что все в жизни каждого человека крутится вокруг этого настоящего момента. И мы не знаем об этом. Не знаем о том, что ты в любой момент можешь так жить. Тебе не нужно для этого каждый день прыгать с парашютом. Ну, можно, конечно. Наверное, приесться со временем тоже, да? А здесь, поскольку расширяются твои границы твоего восприятия, то ты постоянно ощущаешь жизнь новой. Она в каждый момент новая, в каждый момент очень яркая. Ты наслаждаешься и тем, что она просто проходит, вот, что она есть, да? Ты можешь что-то делать, можешь ничего не делать, тебе все равно хорошо. Ну, ты делаешь, потому что так просто, ну, более увлекательно, интересно как-то, да? Жизнь, она не скучная, она очень интересная. Отношение к смерти. Ну, я сразу, еще когда у меня был этот опыт переживания абсолюта, я ощутил, что нету смерти. Есть только жизнь, как говорят, да? То есть это твое бытие, оно не может прерваться. То есть оно всегда было, есть и будет, если так, ну, то есть не может не быть как бы вообще, да? И, ну, так случилось, что вот у меня ушли из жизни и дядя, и бабушка не так давно. Но и эти события я пережил иначе. На глубоком внутреннем уровне я ощущаю, что они есть по-прежнему. Вот нету оболочки, как бы нету человека, с которым я могу так вот вживую пообщаться, да, но они есть. И, возможно, на каких-то более высоких этапах я смогу даже, и это мне откроется в большей степени. Что же там, ну, вообще за этой чертой, как бы, да, про которую люди говорят. А вообще какие-то фобии остались? Страхи есть? Ну нет, не ощущаю. Последний был сильный страх, с которым я столкнулся, это страх перед насилием. В общем-то, это связано было как раз с моим отцом, да, в детстве. Так это было до пробуждения или после? Это было как раз в момент пробуждения. То есть вот я говорю, что жизнь мне помогла, она так вот выстроила немножко ситуацию вокруг меня, что я именно этот страх начал ощущать как нечто такое завершенное, и достаточно так он меня сильно охватил. Но я, находясь в этом ощущении страха, все равно постоянно присутствовал. И это как бы страх сам по себе превратился просто в ощущение, которое помогало мне постоянно присутствовать. То есть я даже понял такую вещь очень интересную, что все то, что с точки зрения обычного здравомыслящего человека кажется как порок, как что-то негативное, да, оно все дано тебе как дар для того, чтобы ты мог проснуться. На самом деле именно эти вещи — это топливо, благодаря которому ты можешь этот путь проделать. И на самом деле это друзья твои. Это такой парадокс вообще, это просто смена мышления такого радикального. Когда с тобой что-то происходит, ну, явно как бы не очень хорошая, как бы, да, там, ну, какая-то ситуация трудная, еще что-то, да, а ты радуешься, что в тебе это поднимается, там, что это есть, потому что ты видишь, я сейчас еще могу стать ближе к источнику, еще ближе, еще глубже в настоящий момент войти. Это очень классно, реально, это вдохновляет, и вот один такой маленький переворот, представьте, да, что в отношении к жизни, как это все меняется. Ты понимаешь, что нету ничего здесь плохого, вообще нету ничего плохого. Есть только, ну, все идеальное для того, чтобы вот эту работу совершать. То есть отношение к недостаткам своим у тебя изменилось? Нету недостатков. Ну, как бы можно, конечно, так порассуждать на эту тему, ты там то не делаешь, это как бы недостаток, да.
Но нет, очень глубокое принятие, да, то есть себя абсолютно вот как есть принимаешь. И если тебе кто-то, опять же, зеркалит что-то, ну, вот, там, допустим, дежуришь ты где-то, да, не убрался там, и тебе там кто-то говорит, да, то ты сразу чувствуешь, это момент моей халатности какой-то, да, и ты его ощущаешь как, опять, что-то удивительно клевое, ну, то есть что-то такое вот классное, да, то, что я вот это увидел, и я над этим могу подняться. У меня так было именно с ответственностью. То есть уже после момента пробуждения я в несколько таких быстрых этапов ощутил очень глубоко, что именно я ответственен за все происходящее в моей жизни. То есть ответственность за все мои решения, она лежит на мне. Но до этого момента в некоторых ситуациях мне казалось, что если я доверяюсь какому-то человеку, то ответственность вся на нем. Я как бы принял решение, например, что-то сделать или ему помочь, но это он отвечает за это, не я. Но жизнь мне помогла пересмотреть это. И когда, кстати, начинаешь чувствовать, что именно ты ответственен за свою жизнь, то приходит какое-то еще более глубокое ощущение уверенности в себе, потому что ты понимаешь, что бы ни было, ты можешь не переживать ни о чем, никого не винить, ни себя не винить, потому что просто вся ответственность на тебе, и ты просто берешь и делаешь то, что нужно для того, чтобы это решать. Ну, я бы так вот это описал. Ты сейчас стал более полезен для других, то есть пробуждение, оно связано с... Ну, оно приносит пользу окружающим, то есть ты что-то делаешь для мира больше, или это просто некое комфортное состояние, ну, наоборот, ты больше успокоился, меньше делаешь? Ну, я бы так ответил, что у нас вообще в практике все крутится вокруг помощи другим, что без помощи другим нет полноценного развития для самого себя. И какая-то инерция, какая-то скорость этого процесса, вот вовлечения в него, включенности в него, она была и до момента пробуждения. Собственно, эта включенность мне помогла проснуться. Но после того, как это произошло, то ушли какие-то такие барьеры, которые мешали мне включиться в это еще больше. То есть, например, всегда было что-то, что мне как-то не хотелось сделать, или мне было как-то лень, или еще что-то, да. А тут просто это испытав, я ощутил огромное желание, чтобы другие тоже это испытали. Ну, это реально, ты просто понимаешь, что это такое счастье, и ты хочешь, чтобы другие тоже это испытали. И ты для этого готов делать все. Но поскольку уже все известно, что надо делать, то есть, пожалуйста, тут столько поля целое непаханное, да, то просто еще больше в степень включения в людей. Я вот это очень сильно отметил, и, кстати, отметили даже окружающие, что мне стало интересно то, что с другими происходит. То, что со мной, что тут не о чем переживать. Вообще ни о чем. Вот другие, вот это интересно, помочь другим, отдать. Ну да, конечно, я считаю, что я стал как-то полезнее. А вот личность осталась? Я не ощущаю никакой личности в себе. То есть у меня нет такого ощущения. Я просто помню еще, как это было, как я это ощущал. Есть только восприятие происходящего. Но при этом я ощущаю, что внутри сохранились какие-то привычки ума, я бы так это сказал, да. То есть какие-то, знаете, вот он там 20 с лишним лет, он жил в одном русле, но привык, да. И ты это видишь, как некие берега какие-то, да, вот они есть, у них есть какая-то структура, какая-то, да, но ты сам не берега, ты этот поток, да, и все, что происходит, это постепенное какое-то размытие этих берегов, и этот поток, он поднимается над ними, заполняет их, то есть это все куда-то уходит, куда-то, как будто этого и не было. У тебя есть таланты? Я стал ощущать, что у меня есть реально очень сильные стороны. Ну, где-то можно сказать, что раньше я как-то так не уделял этому, может быть, так внимания или не ценил то, что есть, да. Но как только это произошло, я стал реально ощущать, в чем я силен, потому что я стал и принимать благодарность других людей, стал лучше слышать вообще, что мне говорят, в принципе. Потому что когда ты что-то отрицаешь, всегда, ты не слышишь, всей картины не видишь, да. А тут я стал просто, это видеть и почувствовал, что реализуясь именно в этом, я могу вообще максимальную пользу принести людям.
Вообще, вот, ну, максимум, на что я способен, даже там не 100%, а 200, 300 и больше, если дальше продолжать именно в этом. И, кстати, все остальные стороны, они сами с собой начали подтягиваться, так что, ну, как-то у меня вот именно это лучше стало получаться. Мышление остается? Ну, бывает у меня мысли там какие-то крутятся, но они идут параллельно, они никак не влияют. Даже если я, например, о чем-то начинаю думать специально, то все, что происходит, это просто мое внимание вот с этого дерева, например, оно перешло на мысль. Но при этом мое присутствие не исчезает. Я постоянно в нем нахожусь, и как бы я просто внимание перевел с мысли сюда и так далее. Не происходит как бы засыпание вот в эти мысли, как это раньше бывало, да. Но однозначно этого меньше. Поначалу вообще, когда была чистка, было очень сильно реактивный ум, прям вообще взрывы такие, что-то происходит такое. А сейчас такое очень чистое состояние. Ну, бывает иногда. А когда нужно какое-то решение принять по поводу каких-то действий, там, не знаю, в бизнесе, в том же, да, вот обычно это делается из размышлений, может быть, длительно. Сейчас как у тебя это происходит? Идеи, решения? Ну, быстро происходит. Мне, в принципе, не нужно много думать, потому что в большинстве ситуаций ты решение можешь сразу принять по интуиции. Как бы вот это внутреннее ощущение тебе сразу подсказывает, как правильно действовать. Вот пока была одержимость выгодой, например, вот тут я думал, где-то там боролся, вот как поступить, чтобы повыгоднее мне было, да. А сейчас просто смотришь и вот отталкиваешься от внутреннего ощущения. Ты чувствуешь, вот если я так поступлю, ну что-то не так. Вот так вот это более правильно. Это просто как вот внутри какой-то внутренний такой компас, да. И поэтому быстро, в общем-то, происходит решение. Но бывают какие-то моменты, когда с друзьями что-то обсуждаешь по делу, то просто рождаются сразу какие-то идеи, и, в общем-то, ясно становится, что делать. Очень быстро. Быстрее, как бы, да, такая способность мозгового штурма, кстати, да, она поменялась. Потому что быстрее как-то приходят какие-то толковые идеи. Ну, по поводу секса, вообще вот каких-то сексуальных вещей, это же такая тема обычно табу. И, в общем-то, и занимаясь практикой, как-то, ну, не очень это принято обсуждать, разве что с друзьями можно иногда, да. Все-таки эта тема табуирована у нас. Но да, какое-то облегчение пришло, потому что не думаю, что я исключение. Сейчас такая цивилизация, она постоянно провоцирует, особенно мужчин, хотеть всего, вся красота, я хочу ей обладать, да. Вот я даже так сказал, интересная красота, которой хочу обладать. Я увидел вот эти тонкие грани внутренние, вот этих вот желаний, составляющих, из чего возникает желание сладострастия, которое доставляет определенный дискомфорт. То, что у тебя кто-то есть, а ты хочешь еще, и у тебя как бы это, ну противоречит твоим каким-то, каким-то другим границам, морально-нравственным, что ли, да. Вот, и природа, она просто из меня это выталкивает просто опять как фонтан. Я просто ощутил, как это происходит. Если ты подавляешь какое-либо желание, вот у тебя возникает оно, ты его подавляешь, то, тебе, естественно, не приносит это покоя, оно не проходит. Просто оно не проходит, оно только, может быть, даже сильнее становится, да. Есть при этом здравый смысл, который тебе подсказывает, что бесконечное удовлетворение желания, оно тоже тебе ничего не даст. Это тупик, ты сразу это чувствуешь. У тебя, с одной стороны, есть желание, очень сильная, как бы одержимость какая-то, да, а с другой стороны, ты понимаешь тупиковость этого желания, что его выражая, ты, порушишь отношения, у тебя вообще ничего не будет, то есть это как бы, вообще какая-то бессмыслица какая-то, да. Но именно поскольку пропал вот этот внутренний барьер какой-то, кто-то, кто постоянно боролся с этими желаниями, то когда желание возникает, даже очень сильное, оно просто возникает, и ты как бы разрешаешь ему быть. Оно как бы раскрывается. Вот именно так со мной произошло. Я увидел раскрытие вот этого огромного, просто дико, то есть там энергии просто немерено было вот в этом желании. Оно как бы раскрылось, я его пережил, и пришло просто ровное, спокойное отношение к этому моменту. Вот именно здравое, когда не как кобель носишься там за всеми подряд, и как бы там, да, а просто ровное какое-то, да, и более глубокое, конечно, чувство уважения, благодарности вот своей девушке. Просто присутствие гораздо глубокое, это степень контроля, я бы так сказал. Не думаю, что это прям очень людям интересно, в принципе, я знаю, и до пробуждения люди это развивают, такие способности. Да, есть какая-то
как и любое дело, в котором ты присутствуешь постоянно, ты его делаешь лучше. А в данном случае ты просто не озабочен самим собой, ты не озабочен самим собой, поэтому ты в любом случае больше отдаешься процессу. Ну, я не знаю, что тут сейчас сказать. Вам понравится. Вам понравится точно. Даже я помню, есть вот именно такой интересный момент в переживании настоящего, что ты чувствуешь, что каждый момент, он восхитительно новый. Вот прям ты ощущаешь вот восхитительность и новизну каждого момента. И в какой-то степени можно сказать, что до пробуждения, пока человек в уме живет, он настолько сильно озабочен какими-то своими вопросами, так, как бы мне доставить удовольствие, как бы мне не косякнуть, как бы мне там то да сё, как бы мне там и так далее. То есть ты постоянно в уме, даже в таком, казалось бы, процессе сакральном каком-то, да, вот таких близких отношений с человеком, а здесь этого всего нет. А тебе сейчас что-то может надоесть? Надоесть? Ну, когда человек может нудить что-то, да, конечно, я просто ему скажу, наверное, сразу, что, слушай, да ладно же, давай на чем-нибудь другом пообщаемся. Прям негатива какого-то не возникает. Я уже сталкивался с нудящими людьми. Не, ну может однообразные дела какие-то, может быть. Пока такого я не встречал. Вот все, что я делал, а в общем-то я делаю все, что я обычно в жизни, бывали раньше вещи, которые мне не хотелось сделать или надоедали. Сейчас такого я не чувствую. Не знаю, может, мне надо просто поанализировать как-то это поглубже, но такого прям вот, чтобы... Да нет.